Всем привет, привет! Меня зовут Энни Кнайф. И сейчас такое видео про то, что мне подарили коньки. Приезжала подруга, одна из лучших подруг моей мамы. Мама на кухне. И подарила мне коньки. Вы, наверное, думаете, да фу, коньки, ве на самом деле, мне не могут подарить iPhone, мне не могут подарить iPad, мне не могут подарить планшет, мне не могут подарить все, что я хочу. Ну, коньки я даже хотела, и мне их подарили. Я очень рада. Простите, это у меня в животе бурчит, я не хочу. Ну, если вам слышно, конечно. Вот так. И сейчас я вам покажу эти коньки. Я сейчас снимала видео, кстати, перед этим. И я, я так его классно сняла. Мне очень понравилось. Сейчас мне моя рожа не нравится. А тогда это было, это было первое впечатление. Это было супер, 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 супер. Я была больше на эмоциях. Но я нажала кнопочку на киностудию Windows Live. Остановить. И вместо того, чтобы сохранить видео, я нажала отмена. Я, я просто не знаю, у меня было просто шок. Я, я снимала 10 минут гребанное видео. Ну, как <с> Вот, и сейчас я переснимаю его. И надеюсь, что не нажму кнопку отмена. И сейчас я достану эти банки. Я причем не смотрела, они с рисунком, и я не смотрела, какой у них рисунок. Секунду. Ну вот тут есть э, такая малиново-красная оболочка и еще красная такая, желтая. И мне больше нравится красно-желтая оболочка. Простите, если вам сильно хуху. -ху. Ой, тут есть вот такие вот и вот такие конфетки, но они видно там голуб... голубой или и серебряный, но я хочу, чтобы мне попался серебряный, но я не знаю какой. Потому что до вас я не открывала, я вот прям, мне вот сейчас только ушла мамина подруга, и я сразу начала снимать видео. вы смотрите, тут написано. Ой, вот вот тут. Вот, Ай, вот. А внизу написано фигурные коньки в кигурные. Фе. Я чашечку не открывала, сейчас я открою. Кажется, открыла. Вы видите, какой там рисунок? Голубой. Ну ладно, мне тоже нравится. Да, я, конечно, немного расстроена, но я рада, то, что у меня есть коньки. И я правда рада. Секунду, я сейчас уберу. О, записочка. Секундочку. Написочка. Так, Анютка Хэллоу, желаю стать великой фигуристкой, надеюсь, коньки помогут. Целую, с прошедшим Дере. Ой, ну да, это как бы подарок на день рождения. Вот, а сейчас я продолжаю обзор своих новых видео. Коробку я уберу. И покажу вам, покажу вам с той стороны, где рисунок. Мне единственное, что не понравилось, что вот тут вот ну, немного вот ниточки выскакивают. Ну, мы уже их подожгли, все нормально. Вот. Вот так вот, такие конечки. Тут на них на лезвеннике. Сейчас я попробую их снять. Ой, ой, ой. Вот. Вот такие вот да, лезвенники. Вообще, на самом деле, они называются как-то по-другому, но я не знаю, как они называются. Вот, еще сейчас опять на них оде... их на них одену. И причем люди, я даже не знаю, какой это размер. Вот тут вот написано 230. я не знаю. Да, вот фокус работал. 230. 30 30 и 230. Где написано? Ау, палец. Тут так все прибито круто. Так, секунду. Секунду. 37 размер. Как раз-таки у меня 36. А тут как раз носка. Вы видите, что тут написано Алиса. Ой, я не туда верчу. Вот такие вот кальки белые вот такие штуковинки эти глянцевые причем наверное все скажут что это обычные кальки но мне они очень нравятся и мне еще нравится как тут прошита вот так вот так теперь я буду кататься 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 ла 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 ла, -ла, -ла. ой в общем, вот такие конечки. Ой. Тяжелые конечки. Вот. А. И еще я а, теперь после каждого видео буду задавать вам вопрос. А, Если у вас коньки Если у... Еще раз. Есть ли у вас коньки? Если да, то нравятся ли вам они или умеете ли вы кататься? Вот так. А если у вас нет коньков, то расскажите, чем вы занимаетесь зимой, в каникулы или после уроков. А вот, и, наверное, скажу, что я не знаю, мне кажется, вам это видео не сильно понравилось, потому что... У меня нет нормальной программы для редактирования видео, и как раз таки я вас хотела попросить написать мне в комментарии название какой-нибудь нормальной программы, которой вы пользуетесь. И мне очень интересно, какой программой пользуется Катя Клэп, потому что у нее все реально круто. Ну, это Катя Клэп, у нее миллионы подписчиков. Ну, не знаю, там 14 тысяч, что-ли. Или я ее не не недооцениваю. Вот, если вы знаете, в какой. Там ходит код. Если вы знаете, в какой программе можно нормально отредактировать видео, то я вас очень прошу. Киньте мне, пожалуйста, лучше ссылку на скачивание. И вообще просто нормальную программу, которая без регистрации. Без регистрации, без смс, без... То есть, чтобы деньги не надо было платить. А, вот. И чтобы, конечно, она была нормальной. Нормальной. Ой. Ну желательно, но не обязательно на русском. Вот. Какой у меня это бук? Это левый, а там он правый. Вот, я сейчас, кстати, сижу в Ютубе. Я сейчас могу посмотреть, где можно подписываться на мой канал. И это слева. Значит, вот так. И она вот тут, да? Ну, в общем, вот уже внизу тут подписываются на каналы. И меня еще спрашивала моя подруга, не из подписчиков моих. Она меня спрашивала, нравится тебе новое оформление Ютуба? Нет. Нет, нет, нет. Это просто фуфло, фу-фу-фу. Это это все как будто мультипликация 60-х годов. Все какое-то квадратненькое, непонятненькое. Не знаю, у меня мозг просто взорвался, когда я зашла сегодня в YouTube. Вот так. И оставляйте ваши замечательные комментарии, на которые я всегда отвечу вам. Пишите мне ВКонтакт и ссылку на мою страницу ВКонтакте. Вы можете увидеть в видео, где я показывала свои мулиндашки. Это предыдущее видео. И где я вам показывала книги, которые я подарила Крёстная, но недолго уже занялись. В общем, там вроде называется... Сейчас скажу, как называется. Эм, секунду. Видео называется... Подарки крестной, от крестной и покупки. Вот так. И я не знаю, устраивать ли вам конкурсы потому что я думаю, что у меня еще очень мало подписчиков, чтобы устраивать для вас конкурсы, хотя я уже конкурс придумала. Так что, подписчики, давайте набирайтесь, набирайтесь, и тогда я буду устраивать для вас конкурсы, викторины, ну, или что-нибудь еще, что захочется вам. И еще, может быть, вам хочется какое-то отдельное шоу, и вы тоже о нем можете написать в комментарии. Я вас всех люблю. Это была Энни Кнайф. Алек Тюмутьму. Еще не но на, на песнях и постоянно пою. В общем, это была Энни Кнайф. Всем пока.